Какая самая глупая причина была у вашего учителя, который поставил вам плохую оценку? Мой друг получил -1 балл, когда у нас было тестирование, за то, что почесал голову. В 90-х у моей семьи не было компьютера, и у меня не было возможности воспользоваться компьютером у знакомых. Я потратил много времени на то, чтобы написать работу от руки, и учитель поставил мне оценку 4, написав в качестве комментария: «Я бы поставил вам оценку 5, если бы вы выполнили это задание на компьютере». Я все еще помню этот обидный момент. Мой учитель каким-то образом потерял мою курсовую работу, когда возвращался из школы домой. Я отказался заново делать работу, и учитель согласился, но поставил мне 3, сказав, что так будет справедливо. Я сломал правую руку в 3 классе, и мне приходилось писать левой. Учитель ставил мне плохие оценки, потому что мой почерк левой рукой был едва различим. У меня есть некоторые физические недостатки, связанные с болезнью, и чтобы почерк получался красивый, мне требуется вдвое больше времени, чем обычному человеку. И чаще всего я получал плохие оценки только потому, что просто не успевал закончить тест в заданное время. Я левша, и правой рукой у меня не получается красиво писать. Мой учитель в 4 классе не позволял мне писать левой, и это сильно повлияло на мои оценки. Я помню, что был настолько близок к тому, чтобы стать первым человеком, который когда-либо набрал на тестировании 100 баллов из 100 в 10 классе. Единственный вопрос, на который я ответил неправильно, был: к какому типу еды больше всего относится рыба? Мясо, фрукты, хлеб или овощи? Я, конечно, отметил, что мясо, а учитель сказала, что ответ неверный. Она настаивала на том, что рыба — это не мясо. Она католичка и ест рыбу по пятницам во время Великого Поста. По ее словам, более правильный ответ — это фрукты, потому что рыбу иногда называют плоды моря. Это просто жесть. Я в тот момент подумал, что она чокнутая. В старшей школе я использовал слово «похотливый» для описания персонажа в книге, и мой учитель, как ни странно, не знал, что означает это слово. За это она вычла 1 балл, сказав, что такого слова не существует. Я пересказывал рассказ, и у меня получилось сделать это слишком коротко. Учитель поставила мне 3, объясняя эту оценку тем, что она не поверила в то, что я действительно читал этот рассказ. Это одна из тех вещей, которые меня бесят даже спустя 10 лет. Когда мне было 15 лет, мой папа попал в серьезную автомобильную аварию. Он находился в реанимации около 2 месяцев. Все это время нам говорили, что он, вероятно, не выживет. К счастью, он пошел на поправку, но в то же время я не делал никаких курсовых работ и не ходил в школу. Это случилось в январе, а мои экзамены были в июне. Мне удалось наверстать упущенное, чтобы сдать экзамены, но мне так и не удалось закончить мою курсовую работу для художественного класса. Качество моей работы было на твердую 5. Учитель же сказал, что вряд ли я получу высший балл за эту работу. В итоге я подал заявку на смягчение обстоятельств, так как пропустил много занятий по уважительной причине, но руководство школы отказало мне, и в итоге я получил плохую оценку. Это было 7 лет назад, и я все еще злюсь на это. Меня обвинили в плагиате, потому что у меня в курсовой работе присутствовало много терминов, которые якобы, по словам учителя, не может знать 8-классник. Мне сказали, что я попросту украл чью-то работу. Я получил 10 из 10 на тесте, но мой учитель снизил 2 балла, тупо просто потому, что она не хотела, чтобы мои одноклассники завидовали моей оценке. Я лишился 2 баллов из 10 за выполнение задания. Учитель очень религиозный человек, и она сказала, что убрала баллы, потому что 100% оценка означает совершенство, и только Бог совершенен. Каждый тест и контрольные имели значение в то время, потому что получение полной стипендии зависело от наших оценок в течение семестра. Это было еще в начальной школе. Мой учитель поставил мне плохую оценку за то, что я не задавал достаточно вопросов во время урока. Когда я учился в школе, учитель отказался смотреть мою работу. Он специально попросил меня все это напечатать на компьютере. Я все сделал в тот же день, только мне пришлось напечатать текст синим цветом, потому что у нас кончились черные чернила. После того, как я получил оценку плохую, мама пошла в школу и устроила скандал, потому что она не могла понять, почему учитель не оценил мой труд, а преподаватель ответил, что он даже не посмотрел на содержание, потому что чернила были голубыми. Мама показала работу директрисе, которая затем заставила учителя принять это задание, потому что это действительно не было веской причиной для плохой оценки. После этого я напечатал другое задание красными чернилами, просто чтобы позлить его. Это было творческое задание по написанию интересной и придуманной истории. Я получил 3, потому что моя история была слишком нереальной. Как только я поменял обои на Киану Ривза на уроке информатики, я тут же получил плохую оценку, даже не закончив свою работу. Смена обоев на учебных компьютерах не запрещена в школе, просто учителю не нравятся актеры, и он сказал, что фильмы, в которых играет Киану, негативные, и это делает молодое поколение жестокими. Однажды учитель дал мне плохую оценку на уроке по искусству со словами: «С технической точки зрения это прекрасно, это выглядит великолепно, но вы сделали это так быстро, что просто не могли приложить к этому никаких усилий». У нее также было много других дерьмовых причин, таких как: девушка, которая сидит перед тобой, не совсем стройная, и, возможно, именно поэтому я не могла видеть, стараешься ты или нет.
Когда я учился в средней школе, я состоял в кружке юных специалистов по электронике. Учитель пытался объяснить распределение радиоволн от антенны. Он спросил, что происходит, когда вы бросаете камень в пруд. Один из парней поднял руку, чтобы ответить. Учитель позвал его, и тот сказал: камень тонет, когда его бросают в воду. Учитель поставил 2 за неправильный ответ, а ведь технически парень был абсолютно прав. Моя подруга провалила французский из-за того, что у нее был французский акцент. Она родилась во Франции, и учитель не мог понять ее французский, потому что она была коренной американкой. Моя подруга говорит на французском с 4 лет. У меня с другом была музыкальная презентация о популярном музыканте. Презентация была хорошей, мы были подготовлены, и классу понравился музыкальный проект. Но наш учитель не любит этого музыканта, и по этой причине поставил нам плохую оценку. Типичные причины, которые я слышал. Вы говорили или отвлекали аудиторию, поэтому заслуживаете плохих оценок, даже если ваши ответы верны. Вы пришли слишком поздно в класс, поэтому вы получаете снижение баллов, независимо от оценки ваших ответов. Вы можете повторить тест, потому что у вас были пропуски по болезни, но поскольку это повтор, вы не можете набрать более 7 баллов, даже если ответите правильно на все вопросы. Весь класс получает снижение баллов, потому что кто-то говорил или прибыл слишком поздно, либо вообще не посещал занятия и так далее. Все это делается потому, что учитель надеется, что давление со стороны сверстников через коллективное наказание за отдельные ошибки заставит учеников вести себя должным образом. Однажды я получил плохую оценку, потому что я выплеснул немного кофе на свое задание за несколько минут до того, как мне пришлось сдать его. Я сказал, что переделаю и сдам позже. Она сказала, что все в порядке, не переживай. Только потом я получил плохую оценку за непрофессиональное отношение к учебе. Не знаю, имеет ли это значение, но однажды я не сдал экзамен по вождению, потому что я свернул на другую сторону дороги. Там не было встречного движения. А свернул я только для того, чтобы избежать столкновения с ребенком на велосипеде, который, очевидно, мог попасть под машину. Бывали случаи, когда вопрос учителя не имеет смысла или вводит в заблуждение, и вы даете технически правильный ответ, но затем понимаете, что чертов ответ она посчитает неправильным, потому что педагог скорее занизит оценки своего собственного ученика, чем признает, что она написала тупой или глупый вопрос. А у тебя были случаи, когда учитель необоснованно или по глупым причинам занижал оценку за твою работу? Поделись своими историями в комментариях, подпишись на канал и поставь лайк под видео, и не забудь нажать на колокольчик, чтобы получать уведомления о новых опубликованных роликах. А сейчас предлагаю посмотреть видео, какие психологические трюки вы используете в общении и они реально работают, а также какие навыки вы имели в детстве, но утратили их, когда повзрослели. Благодарю за просмотр. Всем пока!